Рак, август. Обзор энергии для вашего знака зодиака, коридор затмений, врата льва. В конце этого видео я вытащу цифровое послание, которое будет подсказывать вам, что вы на правильном пути. Ведь вы здесь не случайно. Сначала вытащу карту из колоды корни и крылья. Что у нас за послание для раков на август? На коридор затмений. Инновация. Видите, он здесь, у него путь, и он пускает самолетик бумажный. Экспериментируйте в состоянии уверенности и будьте открыты для новых возможностей. Интересно. Сейчас посмотрю по Таро. Мы входим в очень такой прям классный период. Август 08 у нас врата льва. Это в духовности принято считать очень изобильным периодом, когда сбываются мечты, когда вы начинаете видеть успехи тех ростков, которые вы, скажем так, сажали внутри себя, да, то есть это 1.11 на счетчике, это про проявленность, про искренность намерений, про целостность человека как индивидуума. Вот. Потом 12 августа у нас солнечное затмение в Льве. Это про проявленность, про желание двигаться вперед, про, наконец, все, я знаю, что мне делать, да. И 28-го частичное лунное затмение в Рыбах. Рыбы — это очень такой интуитивный знак, да, и в данном случае он проявит в людях тонкие настройки, сочувствие, сопереживание, понимание, опять же, на новом уровне, что такое целостность, что такое целостное бытие, да, что такое честность к самому себе. И сейчас глянем еще, что тут по энергиям для вас, раки. Лесная колода, 8 пентаклей, мастерство. Но уже мастерство, вот если 7 пентаклей, это, знаете, такое начало, оттачивание, понимание, как процессы работают, то 8 пентаклей, раки, это уже такое, это уже значимое понимание своей ценности, понимание вашего труда, да, то есть и уже действительно у кого-то только ростки, а для кого-то август уже раки покажет большие такие мощные всходы, да, то есть я вижу, картинка такой показывается, что стоит женщина, это послание сейчас не для мужчин дальше, да, будет раки. Стоит женщина и прям наблюдает, как у нее взрос сад. Это в этом случае имеется в виду не физический, материальный, да, там сад, огород, а именно духовный. Процветание, да, идет фраза, такое слово, процветание и внутреннее изобилие. Что такое внутреннее изобилие? Это когда у вас потребность отдавать соизмерима с внутренним ресурсом, то есть вы отдаете что-то не через состояние «я должна», «я должен», сейчас уже для всех знаков, для мужчин и женщин, «я должна», «должен», а из состояния «у меня есть», «я могу», «я хочу», да? 9 пентаклей. Вот оно, переход в новое. 8 пентаклей, 9 пентаклей. Здесь уже в саду нарисована фигура женщины, она отдыхает среди цветения. Да, то есть для тех раков, которые много-много работали этот год, август станет таким показательным месяцем, в котором вы увидите, и вот это чувство, знаете, даже идет такое прям органическое чувство удовлетворения, результат какой-то, да. Напишите обязательно в комментариях, раки, любопытно, что у вас за такие результаты проявятся в августе, проявляются. Вот. 2 мечей. Сейчас о чем это? У кого-то, кто думал, что у него нет сверхспособностей, нет каких-то уникальных таких даров, знаете, вам постучат прям такое по этому полю, потому что, как правило, если это не проявляется у человека, я это вижу часто на сессиях, это обусловлено ограничивающим полем вокруг человека энергетическим. Кто-то мог там какие-то, в детстве какие-то защиты ставить. Это бывает, когда, например, родители ссорятся, да, и маленький человек слышит, и он сам иногда неосознанно создает, иногда сознательно создает, я не хочу это слышать,
и через вот это поле проходит годами, и он не может слышать потоки энергии, да, там не может слышать себя в том числе, вот. И август, он тоже для кого-то сейчас индивидуальное послание, хотя не для многих идет, что август проявит, да, что это безопасно слышать мир, что безопасно находиться рядом с другими людьми, что на самом деле ключевой момент вот этот эволюционный, который мы сейчас проживаем, да, энергетический большой сдвиг, который действует волнами, это не просто вот единоразовая акция, да, это происходит постепенно, вот, в соответствии, созвучии с тем, как выбирает душа человека. Вот, и вы, раки, сможете в августе прямо ощутить и увидеть, что на самом деле мир — это безопасное пространство, что бояться нечего, что вас поддерживают, что очень много светлых поддерживающих сил находится около вас, в вашем поле, да, то есть для кого-то идет такое послание, да, перестаньте открещиваться от каких-то своих уникальностей, от своих даров. Карта звезда, ну вот, пожалуйста. Для кого-то вы путеводная звезда, это индивидуальное послание сейчас. Для кого-то, для кого это откликается, кому это послание, вы почувствуете мурашки, радость какой-то. Вот, отпускайте пренебрежение, да, то есть пренебрежение — это один из таких, знаете, нехороших инструментов по отношению к себе и пренебрежение к проявлению вот этих уникальных даров, да, и карта звезда, путеводная звезда для людей. Почему многих сейчас пробуждают к их искренности, целостности, внутренней честности? Потому что благодаря этому у вас простраивается новая опора в жизни, опора не на внешние факторы, да, когда человек опирается на внешние факторы, внешние события, он часто чувствует тревогу, связанную как раз там, новости посмотрел, затревожился, испугался, да, то есть это тоже такой триггерный знак для вас, что вы построили свою опору на внешнее, да, сейчас пространство и путь возвращает человека к себе, простраивается опору на себя, у себя внутри, это энергетический процесс. Вот, и сейчас много пробуждения проживают люди, которым суждено быть, или которые есть путеводной звездой для других. Да? Как это работает? Пробужденный человек, он не то что ведет за собой людей, а он светит таким светом, такой вибрации, что другие люди даже неосознанно научаются и чувствуют, как это работает, и тоже начинают следовать этому направлению. Да? Не через слова, там, то есть не нужно там ходить и говорить: я там пробужденный, и у меня внутри свет, теперь иди за мной. Нет, это не про это гордыня так отыгрывается, да, а молчаливое, много карт выпало, молчаливое присутствие, знание своей внутренней силы проявит для вас как раз вот этот уникальный резонанс и эту способность считывать, чувствовать себя в первую очередь. Все дары, вот эти, о которых я здесь часто рассказываю в эфирах и в обзорах для всех знаков, они направлены не на то, чтобы других читать, других как-то там нравоучать, а направлены на то, чтобы человек в первую очередь научился и разобрался с собой, да, как это у меня работает, для чего мне это нужно, как я это применяю себе во благо. Вот, и здесь выпало сразу 6 карт. Первая карта баланс. Когда вы в первую очередь начинаете проявлять яснослышание, там, ясновидение, ясночувствование по отношению к себе, то вы тем самым образом подготавливаетесь к чему? Формируете поле проявленности. Да, это очень сильно резонирует с идеей того, что у нас 12 числа солнечное затмение во Льве, да, то есть это как раз про проявленность. Лев, который лежит в прерии, он не говорит своему прайду: я тут главный, да, но он ведет себя в соответствии, от него это чувствуется. И вот это чувствование внутренней силы человека, это не про упорство, это не про управление другими людьми, не про доказательство и круче, а это внутреннее стабильное состояние счастья и присутствия. Вот, рыцарь чаш — это про отношение к жизни как к наполненному, уже изобильному опыту, проживанию, да, и те, кто десятка мечей, те, кто продолжают пенять на себя или винить других в событиях жизни, могут столкнуться с тем, что август покажет им прям как закрытую стену, потому что сейчас весь процесс и энергии разворачивают человека к себе и говорят: так нельзя, да, то есть если вы почувствуете чувство стагнации, ничего не происходит, значит для вас это знак, что пора менять точку зрения, восприятия, и пора, королева мечей, пора
Здесь она говорит по телефону, да, то есть вот так вот приложила. Пора начать слышать подсказки изнутри, вот, и включаться в поток жизни из состояния доброты. Паш Пентаклей, да, и из этого состояния будет приходить, что будет формироваться изобильное отношение и к событиям внутренним, и к событиям внешним. А карта Луна, коридор затмений, этот раки в вас подсветит вот эти ограничивающие убеждения, которые мешают вам радоваться жизни, да, и в тот момент, когда они проявляются, есть такая практика, я ее часто даю, и она звучит следующим образом. Если оно проявилось, значит, оно готово уйти, да, и что в этот момент делать? Не включаться в этот эмоциональный поток, не тратить ресурс на там злость, там, обиду, агрессию, да, а остановиться, да, и задать себе вопрос, что на самом деле я сейчас должен знать о себе в этой ситуации, да, и тогда этот поток трансформируется из разрушительного в созидательный, да, и вы тем самым даете себе поддержку внутреннюю, и через это еще, нет, а что? И через это формируется опора, вот эта внутренняя опора на себя, о которой я уже здесь в видео про вас говорила, да, вам говорила. Карта инноваций 11.11 начальчики. Карта инноваций в данном случае это абсолютно новый действительно эксперимент, который вы можете провести и почувствовать, как это работает. Почему? Потому что смотреть видео и каких-то там духовных учителей и просто посмотрел как информацию, да, и ничего с этим не сделал. Это не работает. Работает когда вы начинаете это уже применять в жизни, делать эти практики. И самый главный этап интеграции, это когда вы это уже прожили сами, не вот из ума я знаю, да, а прожили телом, прожили энергией. Вот, и вот здесь вот на картинке нарисован путь в свет, из такого серого в свет. Да, то есть попробуйте свежим взглядом, раки, посмотреть на мир, попробуйте свежим взглядом, без осуждения, посмотреть на то, что происходит вокруг вас. Самый главный фокус должен быть направлен на ваше внутреннее состояние, потому что оно вам внутри что делает? Подсвечивает, да, и говорит, ты справишься, у тебя все в порядке, ты молодец, да, но все, что может проявляться такое негативное, еще раз, да, не включаться, не выбрасывать энергию, сохранить, остановиться и наполниться внутри положительным этим ресурсом. Он вам необходим для чего? Для вот этой вот получения этой внутренней опоры, для ощущения ее. Так, еще какие-то нужны? Нет, вроде. Хорошо, сейчас вытащу цифровое послание для людей под знаком Рак. Что у нас послание на август? 10.11. Действия, предпринять действия. Надежда, новое начало, свежий старт, стиль жизни, предназначение, духовное пробуждение. Это зов предпринять действия для того, чтобы двигаться вперед. И чем быстрее вы начнете двигаться, тем быстрее вы завершите то, что вы должны сделать. Те, у кого есть терпение в этом, как бы предпринимать шаги, не бросать, да, в конце концов смогут пожинать плоды своих шагов. Да, то есть в данном случае предпринять действия, инновация — это что-то сделать не так, как вы привыкли делать, и опираясь в этот момент именно на положительное, на поиск в себе положительных энергий, на поиск распознавания в себе положительных черт, да, и давания им больше силы, нежели чем каким-то негативным убеждением. Вот, что-то еще? Вроде все. Если вам откликается мой труд, обязательно ставьте лайки, комментируйте, делитесь этим видео, подписывайтесь на мой канал. С вами Анна, канал Дугуд, дело добро, добро будет. Здесь все про энергии, возможности, потенциалы. Благодарю вас и до встречи в моих следующих обзорах для вашего знака. Пока-пока.